السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. कल Бисмиллахир-рахманир-рахим. Хазур говорит, вчера было 23 марта, и эта дата является очень важной в истории Ахмадийской мусульманской общины, поскольку в этот день Хазрат Мирза Гулам Ахмад Кадияни, мир ему, заложил основу Ахмадийской мусульманской общины посредством принятия обета верности. Он сказал, что является тем обетованным Мессией и имамом Махди, о прибытии которого предсказывал посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Хазрат обетованный Мессия, мир ему, изрек: «Я был ниспослан для того, чтобы установить единобожие и создать любовь ко Всевышнему Аллаху». Затем он изрек: Всевышний Аллах желает притянуть к единобожию все души с добродетельной природой, обитающие в разных местах земли, где бы они ни проживали, в Европе или в Азии. Он желает объединить всех людей в единую религию. Ниспослание меня в этот мир и является целью Всевышнего Аллаха. Одним словом, стремитесь к достижению этой цели с мягкостью, высокой нравственностью и страстными мольбами. Еще в одном месте Хазрат обетованный Мессия, мир ему, изрек: «Этот статус и почет я обрел благодаря полному повиновению и искренней самозабвенной любви к посланнику Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. По этой причине моим посланием к миру будет следующее: любите этого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и полностью повинуйтесь ему. Благодаря этому вы обретете связь со Всевышним Аллахом и станете поистине исповедующими единобожие». Хазрат обетованный Мессия, мир ему, также изрек: «И для детей Адама нет теперь никакого посланника и заступника, кроме Мухаммада избранника, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Поэтому вы должны стремиться прививать истинную любовь к этому великому и прекрасному пророку
и никоим образом не ставить никого выше Него, для того, чтобы на небе вы были причислены к тем, кто обрел спасение. Помните, что спасение — это не то, что будет явлено лишь после смерти. На самом деле, подлинным спасением является то, что являет свой свет уже в этом мире. Кто же обретает спасение? Тот, кто убежденно верит, что Бог есть истина, и что Мухаммад, избранник, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, является заступником всех творений пред Богом, и что под небесным сводом нет равному ему посланника, и нет никакой книги, равной священному Корану. И Бог не пожелал, чтобы кто-то другой жил вечно, но этот благородный пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, будет жить вечно. Это и есть тот высокий статус посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и любовь к Нему, которую он всегда проявлял в совершенстве. Он наставлял своих последователей о том, что они всегда держали в поле своего зрения этот высокий статус посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и проявляли любовь к Нему. Нечестивыми являются те, кто утверждает, что, упаси Аллах, обетованный Мессия мир ему, и его последователи считают, что статус посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, ниже статуса обетованного Мессии мир ему. В эти дни в Алжире против мусульман Ахмади выдвигается такое же обвинение, и их сажают за это в тюрьмы. В настоящее время они дошли уже до такой степени ненависти, что стали выдвигать судебные иски против ахмадийских женщин. Они в течение многих часов возят кормящих женщин вместе с младенцами в другие города, и там начинают судебное разбирательство. Их также сажают в тюрьмы. Тем не менее, эти женщины посылают мне послание. Мы приняли обетованного Мессию мир ему, и после того, как мы приняли его, мы узнали, что значит истинное единобожие, высокий статус и честь святого посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и что значит искренняя любовь к Нему. Поэтому мы никоим образом не можем отречься от своей веры. Там, где мы возносим мольбы за то, чтобы Всевышний Аллах облегчил состояние мусульман Ахмади, там же мы возносим мольбы за то, чтобы Всевышний Аллах одарил мусульман этой страны возможностью принять человека, самозабвенно любящего посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, который прибыл согласно обещанию Всевышнего Аллаха для установления единобожия и возрождения ислама. О его беспокойстве относительно установления единобожия и его любви ко Всевышнему Аллаху свидетельствуют его слова, которые он произнес, обращаясь ко Всевышнему Аллаху. «Смотри, моя душа, уповая на Тебя целиком и полностью, летит к Тебе стремительным полетом, как птица стремглав возвращается к своему родовому гнезду. Словом, я испытываю желание получить от Тебя знамение, но не для себя и не для того, чтобы поддержать каким-либо образом свою честь и достоинство, но лишь для того, чтобы люди узнали Тебя и избрали для себя путь к Тебе, чтобы, отрицая и обвиняя во лжи того, кто прислан Тобой, они не ушли далеко от наставления. Я свидетельствую о том, что я послан Тобой, и Ты явил в подтверждение моей истинности множество знамений. Дошло до того, что Ты повелел Солнцу и Луне затмиться в месяце Рамазан, точно в соответствии с предсказанием. Я знаю Тебя, я знаю, что Ты мой Бог. Поэтому, когда я слышу Твое имя, душа моя начинает трепетать, подобно тому, как трепещет грудной ребенок при виде своей матери.
Однако большинство людей так и не узнали и не приняли меня. देता हूँ फरमाया कि मैं गवाही देता हूँ कि तूने मुझे भेजा है और मेरी तायद में बड़े बड़े निशान जाहिर किए हैं यहाँ तक कि सूरज और चांद को हुक्म दिया कि वो रमज़ान में पेशगोई की तारीखों के मुवाफिक ग्रहण में आवें मैं तुझे पहचानता हूँ कि तू ही मेरा खुदा है और इसलिए Из этой цитаты мы узнаем о его страстной любви ко Всевышнему Аллаху и о его беспокойстве относительно установления его величия. Мы также видим его сильное беспокойство относительно спасения человечества. नहीं पहचाना Так и должно было произойти, поскольку, будучи искренним слугой посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, आप अलैहिस्सलाम की он прибыл в последнюю эпоху для того, чтобы создать в сердцах людей любовь к Богу. करने के लिए तड़प नजर आती है वहाँ Он не только был создателем этой любви, он и сам был полностью погружен в эту любовь. और क्यों О зарождении в сердцах людей искры любви к Богу он писал следующее. मैं हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम Он насколько несчастен тот человек, который до сих пор не знает, что у него есть только один Бог, который имеет полную власть над каждой вещью. Наш рай — это наш Бог. Наше высшее наслаждение в Боге нашем, ибо увидели мы Его и обрели в Нем всякую красоту. तड़प थी Такое богатство стоит приобретать, даже если ради этого придется пожертвовать и жизнью. दूसरों के Этот рубин стоит покупать, даже если, приобретя его, потеряешь все сущее. क्या बदबख्त О вы, страждущие, бегите к этому источнику, чтобы он утолил вашу жажду. Это источник жизни, который спасет вас. ये पता नहीं Что делать мне, в какой барабан бить, дабы услышали люди мое объявление, что это ваш Бог? हमारी आला लज़ात Каким средством мне излечить их, чтобы уши открылись, и они услышали? और एक खूबसूरती उसमें पाई ये दौलत लेने के लायक है अगरचे जान देने से मिले और ये लाल खरीदने के लायक है अगरचे तमाम वजूद खोने से हासिल हो ए महरूमों इस चश्मे की तरफ दौड़ो कि वो तुम्हें सैराब करेगा ये जिंदगी का चश्मा है जो तुम्हें बचाएगा मैं क्या करूं और किस तरह इस खुशखबरी को दिलों में बिठा दूं Какая же боль кроется в этих словах? Можно даже сказать, что каждое его слово скрывает в себе боль во множестве аспектов. लोग सुन लें Каждое слово имеет множество слоев, и в каждом слое содержится боль. ये लोगों के Каждый человек может углубиться в эти слова в соответствии со своим разумом и пониманием. बस Каждый, кто по мере своих возможностей углубится в эти слова, станет из тех, кто обретет необыкновенное духовное развитие. कहते हैं बल्कि कहना चाहिए कि हर लफ्ज में दर्द के कई पहलू छुपे हैं Затем, наставляя относительно богослужения и любви ко Всевышнему Аллаху, कई परत हैं Хазрат, обетованный Мессия мир ему, изрек: और इनकी गहराई में हर एक अपने फहम और इदराक के लिहाज से जा सकता है लेकिन जिस हद तक भी कोई अपनी इस्तेदाद के मुताबिक पहुंचेगा Если вы с Аллахом, можете быть уверены, что и Аллах будет с вами. गैर मामूली Вы будете спать, а Всевышний Аллах будет охранять вас. Вы будете беззаботны в отношении врага, но Бог будет видеть его, и Он разрушит его планы. इबादत Вы до сих пор не знаете, каким могуществом обладает ваш Бог. की Если бы вы знали это, हुए то для вас не наступил бы такой день, в который вы стали очень печальными ради мира. जाओगे तो ये Разве человек, обладающий сокровищем, плачет, потеряв копейку, начинает ли он кричать и убиваться? और खुदा ताला Затем, если бы вы узнали о том сокровище, что ваш Бог является помогающим в каждой вашей нужде, उसे देखेगा тогда не стали бы вы настолько обеспокоенными ради мира. तुम अभी Бог является драгоценным сокровищем. कि तुम्हारे खुदा में क्या क्या कुदरतें हैं Цените же Его, и Он станет вашим помощником на каждом вашем шагу. दिन ना आता Вы являетесь ничем без Него, и также ничем не являются ваши средства и ваши планы. जो एक खुदा Не следуйте же за другими народами, которые полностью уповают только на средства, से रोता है и подобно тому, как змея ест глину, они тоже ели глину низких средств.
И как грифы и гиены питаются падалью, они тоже питались падалью. Они далеко отошли от Бога. उसकी कदर करो कि वो तुम्हारे हर एक कदम में तुम्हारा मददगार है। तुम बगैर उसके कुछ भी नहीं और ना तुम्हारे असबाब और तदबीरें कुछ चीज हैं। Затем он изрек: «Я не запрещаю вам использовать средства, не приступая пределы». Хазур поясняет, то есть не запрещается использование средств ради обретения пользы. Далее он изрек: напротив, я запрещаю вам уподобляться другим народам, которые стали рабами этих средств и забыли того Бога, который создал эти средства. Хазур поясняет, то есть это Он обеспечивает этими мирскими вещами и средствами. Не уповайте же на них, напротив, уповайте на Всевышнего Аллаха, который обеспечивает ими. Если вы обладаете зрением, вы узнаете, что существует только Бог, а все остальное — ничто. Одним словом, вы должны создать именно такую связь с Богом. Обетованный Мессия мир ему желал, чтобы его последователи достигли такого уровня. Как я уже говорил, дело установления единобожия и возрождения ислама было поручено ему, благодаря его полному повиновению и самозабвенной любви к посланнику Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Существует множество примеров и событий, свидетельствующих о его любви к посланнику Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Повествуется, как однажды Хазрат обетованный Мессия мир ему в одиночестве бродил внутри мечети Мубарак. Он что-то говорил про себя, и из его глаз текли слезы. Человек, который описал этот случай, подошел к нему и спросил его о причине его печали. Хазрат обетованный Мессия мир ему сказал: «Я читал про себя следующее стихотворение Хазрата Хасана бин Сабита, которое он сочинил в связи со смертью посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Ты был зрачком моего глаза, который ослеп после твоей смерти. Пусть теперь после тебя умирает всякий, кто хочет, ибо я боялся только твоей смерти». Обетованный Мессия мир ему сказал: «Когда я читал это стихотворение, в моем сердце возникло большое сожаление, и я сказал себе, как было бы хорошо, если бы это стихотворение сошло с моих уст, но, увы». जो आज तेरी वफात की वजह से अंधी हो गई है, अब तेरे बाद जो चाहे मरे, मुझे तो तेरी मौत का डर था जो वाक़या हो गई। हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मैं ये शेर जब पढ़ रहा था तो मेरे दिल में ये ख्वाहिश पैदा हुई। Льющиеся из его глаз слезы во время чтения этого стихотворения свидетельствуют о состоянии его сердца. Одним словом, те, кто обвиняет его в том, что он, упаси Аллах, поставил себя выше посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, никогда не смогут достичь и приблизиться к такой любви. Хазрат Мирза Башир Ахмад, да будет доволен им Аллах, описывая картину его эмоционального состояния и печали, писал: «Это тот человек, который подвергался всяким трудностям, жестокостям и противостояниям. Он прошел сквозь все боли и трудности. Против него возбуждали судебное дело по обвинению в убийстве.
Он пережил смерть своих родных, близких, друзей и даже своих детей. Однако те, кто находился рядом с ним, никогда не видели проявления сердечных эмоций на его лице и в его глазах. Тем не менее, когда выражалась любовь к посланнику Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, из его глаз ручьем слезы текли. Примеры его самозабвенной любви к посланнику Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, описаны в его писаниях и изречениях. Однажды, услышав насмешки противников ислама в адрес посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, Хазрат, обетованный Мессия мир ему, выразил свое душевное состояние следующими словами. «Мое сердце очень сильно ранили упреки и оскорбления, высказанные в адрес наилучшего из творений, святого посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Клянусь Аллахом, даже если бы они убили всех моих потомков и потомков моих потомков, моих друзей и помощников на моих глазах, даже если бы они отрубили мои ноги и руки и вырвали зрачки моих глаз, даже если бы я был лишен всех моих радостей, желаний и удобств, все это я вынес бы с легкостью, настолько великая моя боль в связи с оскорблением посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Одним словом, о мой небесный Господин, смилуйся над нами и помоги нам, спаси нас от этого великого испытания. Найдется ли человек, который может выразить свои чувства таким образом? Существует множество людей, которые притязают на любовь. Существует множество людей, которые создают смуты, раздоры и проливают кровь, якобы во имя защиты чести, посланничества и печати пророков. Но насколько они старались показать миру высокий статус посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Насколько они старались распространить ислам и священный Коран. В то время как слова Хазрата обетованного Мессии мир ему не были только его словесным притязанием, те, кто был и не был рядом с ним, свидетельствовали о том, что его самозабвенная любовь проявлялась в голосе его сердца и в каждом его поступке. В газете «Вакиль», которая издавалась немусульманами Ахмадии в Амритсаре, в связи с его смертью было опубликовано следующее. Смерть господина Мирзы, несмотря на сильные разногласия в связи с его вероубеждением, заставила многих мусульман, и особенно их образованную часть, почувствовать, что их покинула крупная личность. Необходимо признать, что вместе с ним исчезла защита ислама, которая была тесно связана с ним. Сегодня мы должны признать величие его литературных произведений, посредством которых он вершил свое дело. В будущем будет невозможно отвергнуть его литературные труды, насколько бы ни расширилась защита ислама. Без его произведений ислам защитить невозможно. रोशन ख्याल मुसलमानों को महसूस करा दिया है कि उनका एक बड़ा शख्स उनसे जुदा हो गया है और इसके साथ ही मुखालिफीन इस्लाम के मुकाबले पर इस्लाम की इस शानदार मुदाफ़ियत का भी Он делал все ради доказательства истины ислама, как последней и совершенной религии. Он делал все ради того, чтобы доказать наивысший статус посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Он доказал, что религии, подобные религии Мухаммада, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, нет во всем мире, и что только он обладает этим наивысшим статусом. Пусть те, кто возражает ему, прочитают о его любви к посланнику Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним,
Пусть они поразмыслят над этим. जो आपने किया तो इस्लाम Непрерывное выдвижение возражений считается признаком невежества. और कामिल और मुकम्मल दीन Подобно верному ученику и благодарному слуге, Хазрат Обетованный Мессия мир ему всегда говорил: इसकी वजह से «Все, что я обрел благодаря подчинению посланнику Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним». बताने के लिए किया Выражая это, कोई असल मुकाम в одном из своих произведений он написал: तमाम दुनिया को और मज़ाहब «Я клянусь Богом, подобно тому, पर ये वादे किया как он разговаривал с Авраамом, दीन मोहम्मद затем с Исааком, Измаилом, Яковом, Иосифом, Моисеем, इतराज करने वाले Иисусом, сыном Марии, мир да пребывает с ними всеми, и после всех говорил с нашим святым посланником Аллаха, да благословит его Аллах и приветствует, ниспослав ему самое светлое и пречистое откровение. Он наделил и меня честью общения, однако честь эта досталась мне по причине моего следования во всем за святым посланником, और एक एहसान мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. हमेशा फरमाते थे कि ये सब Если бы я не был полностью подчинен святому посланнику Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и не следовал бы ему во всем, то даже если бы мои деяния были равными по высоте всем существующим в мире горным хребтам, все равно я не получил бы чести общения с Богом. जैसा कि उसने इब्राहीम से मुकालमा मुखातबा किया और फिर इसहाक से और इस्माइल से और याकूब से और यूसुफ से और मूसा से और मसीह इब्न मरियम से और सब के बाद हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ऐसा अहम कलाम हुआ कि आप पर सबसे ज़्यादा रोशन और पाक वही नाज़िल की, ऐसा ही उसने मुझे भी अपने मुकालमा मुखातबा का शर्फ बख्शा, मगर ये शर्फ मुझे महज Те, кто, услышав об этом, станет выдвигать обвинения против Хазрата Обетованного Мессии мир ему, हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम станет смутьяном, глупцом и невеждой. पैरवी ना करता Дело тех, кто считает себя крупным богословом, находится у Всевышнего Аллаха. होते तो फिर भी मैं कभी ये शर्फ मुकालमा मुखातबा हरगिज़ ना पाता। Цель пришествия обетованного Мессии мир ему заключалась в установлении единобожия и в том, чтобы явить миру наивысший статус посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, а также в выполнении своих обязанностей перед людьми, в проявлении сочувствия к Божьим творениям и в том, чтобы они поступали согласно этому. Одним словом, два условия обета верности связаны именно с этим. Относительно четвертого условия было изречено, что под влиянием любого гнева он не причинит никакого вреда ни единому созданию Аллаха вообще, и мусульманам в частности, ни языком, ни руками, ни другими средствами. Затем в девятом условии изрекается, что он будет поглощен служением Божьим созданием только ради самого Бога и постарается обогатить человечество своими лучшими способностями и возможностями, данными ему Богом. В одном месте, напоминая об учении ислама, Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрек: религия имеет две части. Одна из них — это любовь ко Всевышнему Аллаху, и вторая — это любовь к роду человеческому до такой степени, чтобы считать их бедствие своим бедствием и молиться за них. फिर नवी शर्त है कि आम खल्कुल्लाह की हमदर्दी में महज लिल्लाह मशहूर रहेगा और जहाँ तक बस चल सकता है अपनी खुदादाद ताकतों और नेमतों से बनी नौ को फ़ायदा पहुँचाएगा। चुनाचे इसके मुताबिक इस्लामी तालीम का जिक्र करते हुए Еще в одном месте Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрек: согласно исламскому учению, религия ислам состоит из двух частей, или можно сказать, что это учение имеет две большие цели. Первая — познать Бога, то есть обрести убежденность в том, что Он действительно существует, любовь к Нему и посвящение себя истинному повиновению Ему, поскольку это и есть условие повиновения и любви. Вторая цель заключается в том, чтобы использовать все свои силы на служение и проявление сострадания к Его слугам.
अव्वल ये И каждый человек должен относиться ко всем людям, оказывающим ему милость, с благодарностью и милостью, वाकया मौजूद будь это правитель или самый обыкновенный उससे человек. मोहब्बत करना और उसकी सच्ची इताअत में Одним словом, अपने это वजूद такое को учение, लगाना, которое после любви к जैसा कि Богу शर्त обращает इताअत внимание на शर्त выполнение इताअत और मोहब्बत обязанностей по отношению к Его творениям. फरमाया कि दूसरा मकसद ये है Каким было его состояние и कि उसके действие в बंदों связи की с этим? खिदमत और हमदर्दी में Разъясняя это, он अपने изрек: तमाम क़वा को खर्च करना, «Я открыто объявляю всем мусульманам, христианам и ариям, что в этом мире у меня нет врагов. बादशाह से लेकर Я люблю людей, подобно тому, как милосердные родители любят своих детей, и बादशाह से даже लेकर больше अदना этого. इंसान तक जो Я एहसान враг только करने тех वाला हो, ложных верований, которые пытаются शुक्रगुजारी убить और истину. एहसान के साथ Моей обязанностью является сострадание и сочувствие к людям. बस И ये है законом मेरा для जो меня является отвращение ко лжи, многобожию, нечестивости и всякого рода скверному यूं делу, कह सकते हैं несправедливости कि и खुदा ताला безнравственности. की मोहब्बत की वजह से उसकी मखलूक की अदायगी की तरफ तवज्जो दिलाती है। इस बारे में आपकी अपनी हालत और अमल क्या है? हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम की अपनी हालत इस बारे में क्या थी? आप किस तरह अमल फरमाते थे? इसकी वजाहत करते हुए एक जगह आप फरमाते हैं, मैं तमाम मुसलमानों Далее, और ईसाइयों разъясняя свою और позицию, हिंदुओं Хазрат, और обетованный Мессия мир ему आर्यों पर изрек: ये बात जाहिर करता हूँ कि दुनिया में कोई मेरा दुश्मन ясно, नहीं है, что каждая сущность यानी любит मैं свой अपना род, दुश्मन नहीं समझता किसी को भी मुखालफत करने если वाले в этом им не мешает फरमाया корость, मैं बनी नौ ведь इंसान से даже муравьи ऐसी मोहब्बत проявляют करता любовь हूँ друг к другу. कि जैसे वालदा मेहरबान अपने बच्चों से, Одним словом, बल्कि इससे обязанность बढ़कर человека, призывающего к Богу, заключается в том, फरमाया कि मैं सिर्फ чтобы любить उन людей. बातिल अकायद का दुश्मन हूँ जिनसे सच्चाई का Поэтому खून я больше होता है। всего люблю весь род इंसान की человеческий. हमदर्दी मेरा फर्ज है, Да, я इंसान являюсь की हमदर्दी противником их मेरा дурных फर्ज है, поступков, और всевозможных झूठ और жестокостей, शिर्क और порочности и जुल्म мятежа, और но हर я एक не являюсь личным противником кого-либо. और नाइंसाफी Поэтому сокровище, और которое мне बदअखलाकी से доверено, बेदारी является ключом от всех благ и сокровищниц рая. फिर आप एक जगह मजीद Я वजाहत раздаю करते это हुए फरमाते сокровище роду человеческому с энтузиазмом и любовью. हैं कि Сокровище, जाहिर है дарованное мне, действительно कि не हर является चीज фальшивым. अपने नौ से Это मुमकिन золото, और алмазы, उसकी जिन्स серебро. व किस्म हो Узнать उससे их मोहब्बत можно с करती है, легкостью. यहाँ तक कि На всех этих चूंटियां भी дирхемах, динарах и драгоценных कोई камнях खुदगर्जी मायल ना हो, стоит печать царской чеканки. Что это за चूंटियां भी царь? चूंटियों से अगर कोई Я обладаю अगर всеми कोई небесными खुदगर्जी свидетельствами, मायल ना हो, которыми не обладают другие. बस Всевышний Аллах जो помогает शख्स мне फिर и खुदा ताला की свидетельствует तरफ обо बुलाता мне. है उसका Мне फर्ज было है। даровано понимание того, फरमाया कि что जो ислам शख्स फिर является खुदा ताला की истинной तरफ बुलाते религией हैं, среди आप всех अपनी तरफ религий. बुला रहे हैं, Также उसका и फर्ज है учение कि священного सबसे ज्यादा Корана मोहब्बत करे। в наивысшей степени достоверно. सो मैं Оно नौए इंसान чисто से от सबसे ज्यादा вмешательства मोहब्बत करता हूँ। человека. हाँ Мне было उनकी даровано понимание बदगुमानी того, что और наш вождь हर Мухаммад, एक किस्म избранник, के जुल्म мир и और благословение फिस्क Аллаха да और пребывает с ним, बगावत का दुश्मन из हूँ, всех посланников इसी является की тем, जात кто का принес दुश्मन हूँ। окончательное, इसलिए वो мудрое खजाना учение कि наивысшего मुझे मिला है достоинства. जो बहिश्त के Кроме तमाम этого, он खजानों проявил और высочайший नेमतों की пример कुंजी है, человеческого वो совершенства в जोश своей жизни. मोहब्बत से वो जोश मोहब्बत से Посредством नौए святого इंसान के и साथ драгоценного откровения Всевышнего Аллаха और ये अमर мне было कि даровано वो знание माल о том, जो मुझे что मिला я है являюсь обетованным हकीकत Мессией में अज़ के Всевышнего साथ Аллаха, हीरा और обещанным सोना Махди и और судьей, चांदी है। который был कोई послан खोटी चीज Всевышним नहीं Аллахом для разрешения внутренних и बड़ी внешних आसानी से разногласий. दरियाफ्त हो सकता है और वो ये कि उन Посланник तमाम Аллаха, गहनों мир и और благословение तला Аллаха да और пребывает с ним, जवाहरात पर удостоил सुल्तानी меня सिक्के का निशान именами है, Мессии и यानी Махди. सुल्तानी बादशाह का सिक्के Кроме का этого, निशान है कौन सा Всевышний बादशाह Аллах в वो ясной आसमानी беседе गवाहियां मेरे पास назвал हैं меня этими именами. किसी दूसरे के पास नहीं है। Обстоятельства этой अल्लाह ताला эпохи требовали मुझे назвать меня इसकी गवाही этими देते हैं। именами. फरमाया कि मुझे बतलाया गया है कि तमाम दीनों में से दीन इस्लाम ही सच्चा है। मुझे फरमाया गया है कि तमाम हदायतों में से सिर्फ कुरानी हदायत थी, सेहत के कामिल दर्जे पर और इंसानी मिलावटों से पाक है। मुझे समझाया गया है कि तमाम रसूलों में से कामिल तालीम देने वाला और आला दर्जे की पाक और पुरहिकमत तालीम देने वाला और इंसानी कमालात का अपनी ज़िंदगी के ज़रिए से आला नमूना दिखलाने वाला सिर्फ
हज़रत सैयदना व मौलाना मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और मुझे खुदा की पाक और मुताहर वही से इतला दी गई है कि मैं उसकी तरफ से मसीह माऊद और महदी माऊद और अंदरूनी और बैरूनी इख्तिलाफात का हकम हूँ। Он не только писал и притязал на любовь ко всему человечеству, мы видим примеры проявления этого в его жизни. С одной стороны, он объявил себя обетованным Мессией и имамом Махди, и Всевышний Аллах проявляет его поддержку знамения стихийных бедствий. С другой стороны, когда эти знамения проявляются, он начинает беспокоиться за людей. Хазрат Молви Абдуль-Карим, который жил в одной части дома обетованного Мессии мир ему, рассказал: когда распространилась эпидемия чумы, ежедневно умирало большое количество людей. Однажды я услышал, как молился Хазрат обетованный Мессия мир ему, и меня сильно удивило то, как он молился. В его голосе чувствовалась такая огромная боль и печаль, что услышавший его человек невольно изумляется. Он рыдал с такой сильной болью и издавал звуки, подобные плачу женщин во время родов. Когда я прислушался к его словам более внимательно, то понял, что обетованный Мессия мир ему молился Богу и просил его спасти человечество от чумы. Он молился со словами: «О Аллах, если все люди погибнут от чумы, кто останется, чтобы поклоняться Тебе?» जिसे सुनकर मैं हैरान रह गया। हज़रत मौलवी साहब फरमाते हैं कि इस दुआ में उनके अल्फाज ये हैं कि इस दुआ में आपकी आवाज़, मसीह मौद अलैहिस्सलाम की आवाज़ में इस कदर दर्द और सोजिश थी कि सुनने वालों का पिता पानी होता था। Одним словом, размышляйте над этим, ведь наказание было обрушено на противников согласно пророчеству, но он молился о том, чтобы эта кара удалилась. Если бы эта кара удалилась, вполне возможно, что противники стали бы шуметь о том, что это пророчество не исполнилось. Однако он не думал об этом по причине своего сострадания к людям. Напротив, он молился за них, чтобы спасти их от кары и о том, чтобы Бог открыл им другие пути развития веры. Даже его противники говорят о том, что он проявлял к ним сострадание. Об этом свидетельствуют многие события из его жизни. И сейчас я представлю вашему вниманию один из таких случаев. Когда началось строительство минарета Мессии, индуисты стали шуметь о том, что из-за этого их дома станут доступны взору чужих мужчин. В связи с этим случаем правительством был прислан судья для расследования этого дела. Хазрат обетованный Мессия мир ему подробно рассказал ему об этом. Он сказал: «Этот минарет подобен знамению. На нем будет гореть факел, который будет освещать все вокруг. Их дома не будут подвергаться разглядыванию чужими мужчинами. Если их дома станут подвергаться разглядыванию чужими мужчинами, то и наши дома не смогут избежать этого». У них сложилось абсолютно неправильное представление об этом. Это всего лишь их абсурдные предлоги. Судью сопровождал один индуист по имени Лала Будамал. Хазрат обетованный Мессия мир ему сказал: «Этот человек живет в Кадьяне по соседству с нами. Он знает, что я всегда заботился о соблюдении прав соседей и людей в целом. Спросите его, были ли моменты, когда я не оказывал ему помощи, когда он в ней нуждался? Или прекращал ли я приносить ему пользу? Спросите его, упускали ли они хоть одну возможность, чтобы не навредить мне? Они всегда наносили мне вред, в то время как я всегда приносил им пользу». Лала Будамал не смог отрицать этого и устыдился. Это был пример того,
что Хазрат обетованный Мессия мир ему приносил пользу даже тем, кто вредил ему. मैंने हमेशा उनको पता है हमेशा हमसायों का और मखलूक का ख्याल रखा है। ये लाला बुड्ढामल आपके साथ हैं, इनसे पूछें कि कभी कोई एक ऐसा मौका भी आया है जब इनको मेरी मदद की ज़रूरत हुई और मैंने उसमें कोई कमी की हो, या किसी भी किस्म का फ़ायदा उन्हें पहुंचाने में कभी मेरी तरफ से रोक हुई हो। Маулви Мухаммад Хусейн Баталви был самым ярым противником Хазрата обетованного Мессии, мир ему. Он вынес и опубликовал фетву о его неверии. Он называл его, упаси Аллах, даджалом и заблудшим. Он разжег против него огонь ненависти по всей стране. Однако на суде, когда адвокат обетованного Мессии стал задавать ему вопросы, которые могли задеть честь его семьи, обетованный Мессия мир ему строго запретил ему задавать такие вопросы. Адвокат Маулви Фазлуддин не был мусульманином Ахмади. Он сказал: господин Мирза является необыкновенным человеком. Он обладает необыкновенной нравственностью. Человек покушается на его честь и даже на его жизнь. А он запрещает в интересах дела задавать вопросы, которые могут ослабить показания противников. В одном из стихотворений на арабском языке обетованный Мессия мир ему написал: «Ты своими руками срубил то дерево любви, которое мы посадили в юном возрасте. Однако мое сердце не допускает изъянов любви». Одним словом, это был лишь один из примеров. Тем не менее, многие богословы пытались уничтожить его миссию. Эти так называемые богословы в своем противостоянии принимали против него фетвы о неверии, и это продолжается до сих пор. Итогом этого является то, что в некоторых мусульманских странах мы подвергаемся притеснениям. Но, отвечая своим противникам, мы не снижаем уровень своей нравственности и не занимаемся самосудом. Это происходит благодаря влиянию учения Хазрата обетованного Мессии мир ему. Увы, если бы эти люди поняли, что Хазрат Мирза Гулам Ахмад Кадиани мир ему является справедливым судьей, обетованным Мессией и имамом Махди этой эпохи, и что распространение ислама, установление единобожия, истинная власть посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, в сердцах, а не на земле, будет установлено только посредством обетованного Мессии мир ему и посредством его общины. Она не будет установлена посредством меча, оружия, силы, терроризма, убийства невинных людей якобы во имя ислама. Здесь, в Европе, происходят случаи, когда некоторые люди и организации совершают теракты. Так, 2 дня назад здесь, в Лондоне, были убиты совершенно невинные люди. Людей давили машинами, убили полицейского. Все это происходит по причине того, что так называемые богословы дают людям неправильное наставление. Вместо красивого учения ислама они создают в сердцах людей жестокие и варварские мысли. В такой обстановке обязанностью мусульман Ахмади является распространение красоты ислама по всему миру. Об этом я говорил и буду говорить. Что касается противодействия Ахмадияту, то они ничем не смогут навредить нам. Хазрата обетованного Мессию мир ему воздвиг Всевышний Аллах, и поэтому Он обязательно одарит его победой. Ислам будет распространяться только посредством него. Одним словом, мы должны распространять ислам и отвергать все теракты, направленные на убийство невинных людей. Мы должны отвергать такие акты повсюду. Мы также должны возвысить свой голос против этого. Также нашей обязанностью является проявление сострадания к пострадавшим.
कि इन नाम निहाद उलमा ने लोगों की गलत रहनुमाई करके उनके दिलों में बजाय इस्लाम की खूबसूरत तालीम डालने के जुल्म और बर्बरियत के ख्यालात पैदा कर दिए हैं। बस ऐसे में हम अहमदियों का काम है, जैसे मैं पहले भी कहता रहा हूँ और अक्सर कहता हूँ कि इस्लाम के हुस्न को दुनिया के सामने पेश करें। जहाँ तक अहमदियत की मुखालफत का ताल्लुक है, ये अहमदियत कुछ नहीं बिगाड़ सकते। हज़रत मसीह मौला इस्लाम को अल्लाह ताला ने Обетованный Мессия мир ему изрек: भेजा है, «О इसलिए люди, внемлите, कि आपको это предсказание того, кто создал землю и небо. और इस्लाम Он будет распространять свою общину по всем странам, बस हमने इस इस्लाम को फैलाना है। ये हरकतें и Он будет даровать ей успех посредством доводов и доказательств. इन हरकतों को हमें सब Грядут те дни, и они уже близки, इसके खिलाफ когда в мире останется только одна религия, которую будут поминать с уважением. हज़रत अक़दस मसीह मौद अलैहिस्सलाम फरमाते हैं Бог вложит в эту религию и в это движение безмерное и необыкновенное благословение, कि ये उसकी पेशगोई है, и Он сделает каждого пожелавшего Его это движение уничтожить безуспешно, देगा и оно будет победоносным до наступления судного часа. उनको गलबा बख्शेगा। Если они издеваются надо мной, बल्कि करीब то это не причиняет никакого вреда, ही एक मज़हब होगा। потому что нет ни одного пророка, над которым не издевались бы. खुदा इस मज़हब और इस सिलसिले में नहायत दर्जा Так что издевательства над обетованным Мессией обязательно должны были иметь место. के मादूम करने का फिक्र रखता है, Как сказал об этом Всевышний Аллах: «О горе рабам, не приходит к ним ни один посланник без того, чтобы не издевались они над ним». इकट्ठा करते हैं तो इस ठट्ठे से क्या Так что знамением Бога является то, что каждый пророк подвергается издевательству. था कि मसीह मौद से भी ठट्ठा Но будет ли кто-нибудь издеваться над тем человеком, किया है। который на глазах у всех спустится с неба, и вместе с ним спустятся ангелы? आयातिहिम मिन रसूलिन Так что для здравомыслящего человека представление о том, что обетованный Мессия мир ему спустится с неба, является ложным. जाता है, मगर Помните, что никто не спустится с неба. Все ваши противники, которые сейчас живы, все умрут, но никто из них не увидит Иисуса, Сына Марии, мир ему, спускающимся с неба. उसके साथ हूँ, Потом умрут их потомки, बस इस но ни один из них так и не увидит Иисуса, Сына Марии, спускающегося с неба. महज झूठा ख्याल है। Затем умрут потомки их потомков, но они тоже не увидят спускающегося с неба अब जिंदा मौजूद Иисуса, Сына Марии, तमाम мир ему. और कोई उनमें И тогда все разумные люди отчаятся в этом веровании, और फिर उनकी и не пройдет и 300 лет с этого дня, когда все ожидающие Иисуса, мусульмане или христиане, усомнятся и отойдут от этого верования, и в мире останется только одна религия и один пророк. तब खुदा उनके दिलों में Я пришел для того, чтобы посеять семя. घबराना И это семя было посажено моими руками, и оно будет расти и развиваться, и никто не сможет помешать этому. तब दानिशमंद यक्तफा इस По милости Всевышнего Аллаха, это семя, посаженное Мессией Всевышнего Аллаха, будет расти и развиваться. ईसा के इंतजार करने वाले क्या मुसलमान Если мы хотим стать зелеными ветвями этого дерева, इस झूठे то нашим делом является любовь ко Всевышнему Аллаху и Его посланнику, पेशवा мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, आया हूँ и чтобы наша любовь и сочувствие проявлялись в каждом нашем поступке, भूलेगा और कोई नहीं подобно тому, как это подтверждается Писанием и практикой Хазрата обетованного Мессии мир ему. ताला के फजल से फल फूल और बढ़ रहा है। Пусть Всевышний Аллах одарит нас этой возможностью. इसकी सब शाखें बनना है। तो हमारा काम है कि जैसा कि मसीह मौला इस्लाम की तहरीरों और अमल से साबित है, हम अल्लाह ताला से मोहब्बत, हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इश्क और अपने अमाल और नौ इंसान से हमदर्दी और मोहब्बत को इस तरह बनाएं कि हमारे हर अमल से ही नज़र आए। अल्लाह ताला हमें इसकी तौफीक अता फरमाए। الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره
ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر